Здравствуйте. Очередной объект. Большая Никитская, дом 22, корпус 2. Замена радиаторов, стояков. То есть закончили, опрессовали только что. Сейчас будем одевать утеплитель. Сейчас я вам вкратце покажу. Расскажу, что как. Два радиатора. Нижняя разводка. Разводка утоплена в стяжку. Диагональное подключение. Ну что значит диагональное? Здесь стоит клапанок в подаче. Он поднимает воду вверх и соответственно уже выходит диагонально на обратке. Все это утоплено. Стойки утоплены в стену по желанию заказчика. Вот таким вот образом. Здесь два радиатора, здесь два. Тут уже вот такая разводочка. Вот такого плана. Тава 300 квадратных метров, 23 радиатора. Отвратительный потолок. Дом старый, 905 года. Сейчас быстренько пройдемся по остальным радиаторам. Ну, исполнение такое же. Нижняя разводка. Ребята уже начали штукатурить, поэтому немножко грязно. Вот опять такого плана исполнения. Ну и так далее. Еще куча радиаторов. Следующие комнаты. Тут сложновато в углу было. Вот так вот получше видно. Выдалбливали стены, чтобы можно было засунуть, так сказать, голову и видеть те места, которые провариваются. Здесь стойки интересные. Влево два радиатора от стойка и вправо один за стеночку. Вот такого вот исполнения. И здесь, соответственно, заужение, чтобы вода давила подачу. Вот такое исполнение. Еще одна комната. Один стояк. Три, соответственно, радиатора. Два в правую сторону, три влево. Один влево. Вот опять же такое исполнение. Здравствуйте, потенциальные заказчики. По адресу Большая Никитская у нас проходит с вами ремонт. Все сделано очень аккуратно, красиво, в обещанные сроки. Ну, вы имеете в виду систему отопления, то есть? Да, система отопления.